Всем доброе утро, дорогие телезрители. Продолжаем шоу «Будильник». Сейчас поговорим о важных юридических вопросах. У нас в студии адвокат, представитель Совета молодых адвокатов Адвокатской палаты Липецкой области Максим Золотарев. Максим, доброе утро. Доброе утро. Рады тебя видеть. Слушай, несмотря на то, что всегда настроение у нас веселое, вопросы мы обсуждаем зачастую очень важные, и сегодняшний эфир не исключение. Сегодня поговорим о таком квартирном вопросе, о жилплощади и жилищных. Вообще часто в судах, жилищные такие вопросы рассматриваются? Конечно, это очень тесные гражданские отношения, поэтому, конечно, это очень часто рассматриваемый вопрос, безусловно, очень многогранный. Вот сейчас Анна задаст первый, да. Предлагаю рассмотреть ситуацию. Получается, если в квартире более двух собственников, и один из них продает свою долю, очевидно же, что появляются люди, заинтересованные в этом процессе, да, и которые требуют предоставить часть жилплощади. Как с этим бороться, как защитить себя от рейдерского захвата и не попасться на уловки мошенников? Ну, начнем с того, что невозможно просто так взять и продать долю в квартире, если в ней более двух собственников. Первонаперво физлицо, которое хочет продать свою долю в общей долевой собственности, обязан предложить приобрести эту долю по определенной цене всем остальным собственникам. Если все остальные собственники не возжелали приобрести эту долю за ту сумму, за которую он предложил, то продать ее дешевле какому-то третьему лицу он не имеет права, только за ту сумму, за которую предлагал. Если, допустим, он нашел покупателя на меньшую сумму, то он обязан повторно предложить остальным собственникам уже за меньшую сумму приобрести эту долю. И только если они уже откажутся, только в этом случае имеет право продать каким-то третьим лицам. То есть, получается, собственники. это Обязательно пустые угрозы, когда, собственники. допустим, да, какой-то идет раздел и говорит, я сейчас эту квартиру, точнее, эту свою комнату продам. Так не получится сделать никак. Но если они откажутся А от сдать, покупки, интересно, можно? Тогда здесь уже необходимо, скажем так, разделить. Я так спросил, как будто хочу сдавать. Сейчас моя семья посмотрит, скажет, кого он там вписать решил. Точно. Предоставить для аренды возможно, но опять же, если остальные собственники будут против, то уже и не так это просто сделать. Я понял. А выписаться из квартиры без согласия собственника можно? У нас по Конституции каждый имеет право проживать там, где ему хочется, если он не лишен свободы в определенном, да, уголовно-процессуальным кодексом порядке. Выписаться можно без проблем, без согласия собственника. Вписаться нельзя. Вот, да. А выписаться всегда, пожалуйста. Выписаться, пожалуйста. Так, но если имеются особые случаи, человеку временно нужно сняться с регистрации, возможно ли это? И восстановиться, самое главное, потом возможно обратно будет? Ну, такого понятия, как временно сняться с регистрации, Нету, да? в принципе, не существует. Да, человек либо снимается с регистрации, либо нет. Если человек снялся с регистрации, то такого понятия, как восстановление в регистрации, нет. То есть повторно подаем документы, да, и регистрируемся заново, если собственники не против. А вот сейчас у нас такая ситуация, удаленно выписываются люди могут или как это? Как это работает? Выписка из Ситуация, то есть, я так понимаю, когда человек прописанный пропал куда-то, и его нет, или как? Ась? Нет, она, наверное, понимает, что сейчас все на удаленке же. Да. Говорят, как интересно сейчас. Или как пропал? Ты, может быть, мы друг друга не поняли. Но бывают такие некоторые ситуации, когда граждан прописывают в квартиру, их потом как бы вот нет, они делись куда-то, уехали по своим делам. И их могут выписать? В судебном порядке. Вот, да. То есть Исключительно в судебном порядке. если не является гражданин, да, его нигде нельзя найти. И он не отвечает на звонки, да? То есть его как-то можно все равно выписать. Даже если является, но не хочет выписываться, а собственник, например, желает продать квартиру или как-то ее реализовать, или просто что-то. Теперь такой вопрос, который меня давно интересует. Я прихожу домой, на подъезде у меня часто висит такой формат А4 бумажка, типа: уважаемые жильцы, обратите внимание, в вашем подъезде живут должники. И там какие-то 2 или 3 человека, у которых какая-то там уже космическая, астрономическая сумма долгов по ЖКХ. Вот могут ли долги по ЖКХ, по коммунальным платежам как-то стать препятствием, не знаю, для выписки или прописки жильца? То есть как-то когда-то их настигнет кара, или они так и будут копить эти платежи? Как это работает? Ну, де юре, долги долгами, прописки прописками. Это совершенно два разных юридических выселить действия, тебя никто не может которые за друг долги. с другом не связаны. Именно выселить за долги, вот конкретно вот так, нет. Но формулировка может несколько иной быть. Например, если у человека скапливаются очень большие долги,
управляющая компания обращается в суд за взысканием долга. У человека возникает обязательство заплатить этот долг, соответственно, той самой вот компании. Если у человека квартира больше, чем, скажем так, положено ему, да, по там, нормативам, то она может быть выставлена на реализацию, продана, разница заплачена, и он останется в квартире меньшего размера. Но нужно понимать, что при этом сумма долга должна быть соизмерима с таким серьезным юридическим действием. Ну, то есть, если там 150-200 тысяч, никто не будет так делать, конечно. Ну да, потому что квартира стоит больше миллиона точно. Соответственно, конечно. То есть это надо накопить уже действительно астрономическую сумму долгов. Сумму, То есть да. несколько лет не платить ни один платеж. И то не Несколько получится, так, десятков лет. наверное, лет, да. Поэтому, А да. в остальном вот как такие мелкие, ну не мелкие, но все-таки долги. Что касается регистрации, например, по месту жительства, да, ну какие-то действия связанные, да, которые регулирует управляющая компания в том числе. Конечно, как я сказал, де юре нет препятствий юридических. Однако, де-факто, конечно же, управляющие компании по этому поводу строят некоторые препятствия, вставляют палки в колеса. Здесь можно действовать двумя способами. Либо погасить все долги и в спокойном режиме заниматься тем, чем нужно заниматься, да, исполнять те юридические действия, которые хочется. Либо же пойти по пути большего сопротивления и обратиться с письменным требованием к управляющей, на которое, скорее всего, ответят отказом, и его уже обжаловать в судебном порядке. Скорее всего, то есть это в принципе, скорее всего, да, 99% вряд ли Скорее всего, да. согласятся. Ну то есть получается, что такие долги по коммуналке, которые там меньше там 50-100 тысяч, это даже особо... Ну, Как-то же их потом будут взимать, я к этому нужно спрашиваю. понимать, у какой категории граждан они возникают. Все, Нужно согласен, понимать. Да. согласен. Человек не трудоустроен, из имущества только эта самая квартира, постоянного источника дохода нет. Да, сформировался долг. Да, управляющая компания получила исполнительный лист на этот долг. И что дальше делать? Вот есть лист, вот есть человек. А чем платить? Но лучше, чтобы такие ситуации не возникали. Да, Так что платите, пожалуйста. Иначе мы целую программу снимем Иначе с вам Максимом придется иметь Золотарем. дело с Максимом, да, Золотарем. Или наоборот, или управляющий. Ну что ж, в общем, друзья, сегодня так быстренько, эфирное время ограничено, пробежались по вопросам жилплощадью. В общем, главное, друзья, здесь не ссориться, но если ссориться, тогда уже разбираться будем вместе с нашим сегодняшним гостем, председателем Совета молодых адвокатов Адвокатской палаты Липецкой области, адвокатом Максимом Золотаревым. Спасибо большое, Максим.